Вы просто не поверите, почему я разбиваю свой iPhone с помощью гвоздя. Я проиграл спор своему другу. Мы решили протестировать свои телефоны в специальном боте в Телеграме, где показывает мощность вашего телефона по 100-бальной шкале. Мой iPhone набрал 25 баллов. А телефон друга набрал на 1 балл больше, 26. И поэтому я просто был вынужден разбить свой iPhone, потому что он оказался слабее. Сколько твой телефон там собирает баллов? Напиши в комментариях.